И когда спрашивают тебя слуги мои обо мне, то воистину я близок. Я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне. Пусть же будут они послушны мне, и пусть уверуют в меня, чтобы получили они наставление. Сура Аль-Бакара, аят 187. Пришел благословенный месяц Рамазан, и уже прошло 20 дней этого месяца, и мы не заметили, как быстро пролетели эти 20 дней. Сейчас начинаются последние 10 дней Рамазана. Ко мне, говорит Хузур, приходит много писем, в которых люди просят молиться о получении ими пользы от благословенного Рамазана. Во время встреч люди тоже просят молиться о получении ими пользы Рамазана. Каждый верующий должен молиться о том, чтобы становиться получателем все больше и больше пользы от Рамазана. Если мусульманин Ахмади не заботится об этом, то не достигается цель принятия Хазрата обетованного Мессии и обещанного Махди, алейхиссалам. Обетованный Мессия, алейхиссалам, пришел для того, чтобы создать в нас духовное преобразование. Такое духовное преобразование, которое приближает человека к Богу и направляет мысли на то, как улучшить отношения с Богом, и обращает наше внимание на то, чтобы, укрепляя свою веру, мы стремились достичь все более и более высокого ее уровня. И обращает наше внимание к тому, чтобы, улучшая свое духовное состояние, мы выполняли свои обязанности по отношению к людям, и обращает наше внимание к тому, чтобы мы, постоянно анализируя свое духовное состояние, производили чистые преобразования в нем, и обращает наше внимание на то, какие средства и способы мы должны использовать для обретения всего этого. Когда мы достигнем всего этого, тогда мы будем достойны называться теми, кто поистине уверовал в имама времени. Всевышний Аллах проявляет свою благосклонность к нам, которая проявляется в том, что Он время от времени различными способами дарует нам возможность совершать добрые дела, о некоторых из которых я рассказывал, говорит Хузур. И одной из этих великих и благословенных возможностей является благословенный месяц Рамазан.
Счастьем для нас является то, что в нас появилось желание произвести в себе духовное преобразование в благословенный месяц Рамазан, и для этого мы прилагаем усилия. И наши устремления могут принести пользу и благие плоды тогда, когда мы используем для этого тот способ, о котором нам рассказал Всевышний Аллах. Мы не можем получить пользу от Рамазана, используя для этого какие-то свои личные способы. Как я уже сказал в одной из своих проповедей, говорит духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, аядахлоу тааля бинасих лазиз, только держа пост и делая упор на совершение молитв, только телом без участия в ней души, невозможно обрести приближение ко Всевышнему Аллаху. Несомненно, ваши внешние физические действия тоже необходимы и важны. Принимать пищу утром сухур до рассвета и вечером после захода ифтар тоже важно. Без этого невозможно обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, потому что совершать их таким образом повелел нам Всевышний Аллах. Все эти вещи и видимые действия относятся к числу обязательных, и тот, кто не совершает их, отрицает повеление Всевышнего Аллаха. Конечно, неправы те люди, которые говорят, что, проводя собрания, на которых многократно произносятся одни и те же слова понимания Аллаха, можно выполнить свой долг перед Всевышним Аллахом, достичь цели поклонения и приблизиться к Нему. Нет. Для этого необходимо совершать все те действия, которые святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, своей сунной сделал для нас примером и наставил свою умму совершать эти действия. Но вместе с этими внешними физическими действиями необходимо стремиться к достижению высокого уровня чистых изменений в состоянии своих сердец. И это тоже является повелением Всевышнего Аллаха. Поэтому мы должны прилагать усилия для достижения этого уровня. Мы должны создать в себе сильное желание выполнять это повеление Всевышнего Аллаха. В аяте, который я прочитал, говорит Хузур в начале своей проповеди, Всевышний Аллах рассказывает нам о способе обретения Его любви. Он указал нам то место, достигнув которого человек становится истинно верующим и обретает приближение ко Всевышнему Аллаху и становится получателем пользы от поста Рамазана. Размышляйте над этим аятом, который явственно свидетельствует о любви Всевышнего Аллаха к своим слугам, и вы обретете большее понимание того хадиса, в котором Всевышний Аллах говорит, что к тому человеку, который приближается ко мне на расстоянии одной ладони, я приближаюсь к нему на расстоянии вытянутой руки, а если он приближается ко мне на расстоянии одной руки, я приближаюсь к нему на расстоянии 2 рук, и когда он идет ко мне шагом, я бегу к нему навстречу. Вот так Всевышний Аллах любит своего слугу, тех своих слуг, которые действительно стараются поклоняться Всевышнему Аллаху должным образом и хотят быть включенными в число людей, называемых слугами Всевышнего Аллаха. Как я уже сказал, говорит Хузур, в этом аяте, в словах «слуги мои» проявляется любовь к ним Всевышнего Аллаха. И мы также узнаем, что Всевышний Аллах
не отвечает на вопросы каждого человека словами «я близок». Люди, которые не только не идут навстречу ко Всевышнему Аллаху, но не приближаются к Нему даже на расстояние ладоней, не входят в число Его слуг. Всевышний Аллах не каждого человека называет своим слугой, а только того человека, который следит за тем, чтобы быть достойным слугой Всевышнего Аллаха, и он прилагает для этого усилия. Как можно стать истинным слугой Всевышнего Аллаха? Для этого нам необходимо обратить внимание к повелению Всевышнего Аллаха, в котором Он обратил наше внимание на необходимость постоянно помнить о цели нашего сотворения. Всевышний Аллах называет своими слугами тех людей, которые осознают цель своего сотворения и не только признают, но и стараются достичь эту цель и днем, и ночью. Всевышний Аллах говорит, что Его слугами являются те люди, которые отдают должное Его словам. «И не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Сура Аз-Зарьят, аят 57. Словом, Всевышний Аллах сделал увеличение уровня поклонения человека Всевышнему Аллаху условием достижения им уровня слуги Всевышнего Аллаха. Он не сказал, что о цели своего создания человек должен помнить только в дни Рамазана, а в другие дни не обращать на это внимания. Всевышний Аллах сказал, что о цели своего сотворения должен постоянно помнить истинный слуга Всевышнего Аллаха или тот человек, который хочет стать истинным слугой Всевышнего Аллаха. Благодаря благословению поста происходит развитие духовности, и люди больше, чем в другое время, ищут приближение к Всевышнему Аллаху. Всевышний Аллах говорит: «Скажите тем, кто спрашивает обо мне, что в Рамазан я еще больше приближаюсь к ним». Я уже рассказал в одной из своих проповедей хадис, говорит Хузур, в котором говорится, что в дни Рамазана двери рая открываются, и Всевышний Аллах говорит: «Скажите моим слугам, что в эти дни я особенно близок к ним». Всевышний Аллах, который близок к своим слугам, Он ближе к ним, чем их аорта. К тем, которые в обычные дни стараются поклоняться Ему должным образом и встают на молитву тахаджуд, для них Он спускается на нижнее небо, а в дни благословенного Рамазана покровительство и милость Всевышнего Аллаха к своим слугам еще больше увеличивается. И счастливы те, кто сполна получает от этого пользу и обещают, что они будут продолжать прилагать те усилия, которые они прилагали в дни Рамазана для того, чтобы стать слугами Всевышнего Аллаха, и в дни поста они обратили внимание к совершению утром дополнительных молитв и к совершению молитвы тахаджуд, и старались увидеть проявление приближения Всевышнего Аллаха, уделяли особое внимание совершению обязательных молитв, чтению и пониманию священного Корана,
посещению уроков Священного Корана и внимательно слушать их. Продолжайте делать все это, и Всевышний Аллах, который знает состояние сердец своих слуг, говорит своему посланнику, саллаллаху алейхи вассалям: скажи моим слугам, что когда вы будете просить с обещанием продолжать поклоняться должным образом, то я не только в Рамазан, а всегда буду близок к вам. А если вы только временно обращаете свое внимание к цели своего сотворения, то ваша жизнь будет прожита бесполезно. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам в одном из своих писаний сказал: Всевышний Аллах создал человека для того, чтобы он обрел глубокое понимание сути вещей и приближение к нему. Всевышний Аллах говорит: «И не сотворил я джиннов и людей иначе, как для того, чтобы они поклонялись мне». Как может отнести Всевышний Аллах к тому человеку, который не стремится к достижению этой цели, а постоянно днем и ночью втянут в заботы только о мирском: купить такой-то участок земли, построить такой-то дом, овладеть таким-то имуществом? Как Всевышний Аллах может отнестись к такому человеку, кроме того, что на несколько дней отсрочить его смерть и затем призвать его к себе? В сердце человека должна быть боль об обретении приближения ко Всевышнему Аллаху, благодаря чему он становится дорог ему. То есть, если в сердце человека нет этой боли, и его беспокоит только здешний мир и то, что в нем, то после получения короткой отсрочки он будет уничтожен. Но это не означает, что мы не должны заниматься мирскими делами. В другом месте Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам также сказал: тот, у кого есть земля, и он не обрабатывает ее, и тот, у кого есть бизнес, и он не прилагает усилия в нем, тот не выполняет свой долг. Поэтому не оставляйте мирские дела и заботы, но вместе с этим уделяйте внимание Всевышнему Аллаху. Не забывайте той цели сотворения человека, которую поставил перед ним Всевышний Аллах. Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам сказал: для обретения приближения ко Всевышнему Аллаху вы должны иметь в своем сердце боль об этом. Как сказал Хазрат обетованный Мессия алейхиссалам, для осознания цели своего сотворения необходимо обрести глубокое понимание сути вещей и приближение ко Всевышнему Аллаху, и оно достигается только тогда, когда в человеке появляется боль об обретении приближения ко Всевышнему Аллаху, и мы должны стремиться к этому. Всевышний Аллах говорит: «О слуги мои, которые стараются обрести эту боль, ваши желания становятся действием тогда, когда ваша вера вступает на путь развития и начинает развиваться, и когда вы станете отвечающими ляббайк, слушаем и повинуемся, на каждое мое слово или как минимум с добрыми намерениями приложите для этого усилия». Для того, чтобы стать слугой Всевышнего Аллаха, необходимо вместе с поклонением Ему выполнять и другие повеления Всевышнего Аллаха. Человек слаб, и его положение меняется, есть и взлеты, и падения, но в случае ухудшения положения в нем сразу должно зародиться ощущение того, как можно улучшить свое положение. Обращая свое внимание к покаянию и спрашиванию прощения у Всевышнего Аллаха, сразу старайтесь удалить эти слабости.
Не должно быть так, что, обращая свое внимание к совершению добрых дел во время Рамазана, затем на протяжении целого года, забыв об этом, вы заботились только об обретении мира и занимались только мирскими делами. Человек никогда не должен забывать о цели своего сотворения и не думать, что он будет стараться стать слугой Всевышнего Аллаха и уделять особое внимание соблюдению своих обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям только с наступлением следующего Рамазана. Всевышний Аллах вместе с соблюдением постов повелел отвечать на свои слова «лаббайк», слушаем и повинуемся, и укреплять свою веру. Если вы будете делать это в течение всего года, тогда будет правильным, что во время Рамазана вы будете прилагать еще больше усилий для того, чтобы стать истинными слугами Всевышнего Аллаха и уделять особое внимание соблюдению своих обязанностей по отношению к Аллаху и по отношению к людям. Добрые дела, совершаемые нами во время этого Рамазана, принесут пользу тогда, когда в течение всего года до наступления следующего Рамазана мы будем продолжать их совершать. В ином случае не будет никакой пользы от того, что мы совершили какие-то добрые дела во время этого Рамазана и перестали их совершать после его окончания, и затем снова начнем их совершать только с наступлением следующего Рамазана. Если наши мысли будут такими, то это будет означать, что мы не стараемся достичь цели своего сотворения и не входим в число тех добрых людей, к которым Всевышний Аллах обращается со словами «слуги мои». Процесс обретения статуса слуги Всевышнего Аллаха не является делом нескольких дней или месяцев. Для того, чтобы стать слугой Всевышнего Аллаха, необходимо постоянное приложение усилий для этого. Поскольку во время Рамазана верующий уделяет этому большое внимание, поэтому особенно вместе с соблюдением поста его внимание обращается к тому, что когда у него появилось желание исправить себя, то ему необходимо развиваться в этом. Каким образом происходит это развитие? Каким образом человек становится истинным слугой Всевышнего Аллаха? Как он может достичь цель своего сотворения? Всевышний Аллах отвечает на это. Возьмите же цвет, свойства Аллаха, а кто лучше Аллаха цветом, свойствами? И ему мы поклоняющиеся. Сура Аль-Бакара, аят 139. Для достижения цели своего сотворения очень важно взять цвет Всевышнего Аллаха и стараться развивать в себе его свойства и качества. Когда человек сделает это, тогда он может стать истинным слугой Всевышнего Аллаха. Давайте оставим любовь близких родственников и родственные отношения. И в качестве примера рассмотрим отношения между хозяином и слугой. Слуга очень старается делать то, что нравится его хозяину. И в этих отношениях иногда присутствует показуха и ложь. Так, например, в одной известной притче говорится, одному падишаху кто-то преподнес баклажаны. И они очень понравились ему, и слуга начал очень сильно хвалить их. Услышав эту хвалу, падишах начал ежедневно есть баклажаны, и в результате заболел и начал ругать эти баклажаны, и его слуга тоже начал ругать эти баклажаны. Падишах спросил его: «Почему раньше ты хвалил баклажан, а сейчас ругаешь их?» Слуга ответил: «О падишах, я являюсь вашим слугой, а не слугой баклажана». Этот слуга старался взять цвет хозяина, то есть говорить только то, что говорит его хозяин, но это ничего не дает. А когда человек украшается цветом Всевышнего Аллаха, то это улучшает его жизнь в этом мире и в мире будущем. Всевышний Аллах является хозяином земли и небес. Тот, кто украшается его цветом, улучшает свою жизнь в этом мире и в мире будущем. Обретя качество Всевышнего Аллаха, его слуга обретает приближение ко Всевышнему Аллаху.
Обретя качество Всевышнего Аллаха, человек достигает цели своего сотворения. Поэтому каждый верующий должен стараться стать отражением качеств Всевышнего Аллаха и стараться совершать те поступки, которые нравятся Всевышнему Аллаху. И ему следует избавиться от тех вещей, которые не нравятся Всевышнему Аллаху. В этом случае человек станет истинным слугой Всевышнего Аллаха. То, что Всевышний Аллах сказал человеку: возьмите цвет Аллаха и старайтесь стать проявлением Его качеств, означает, что Всевышний Аллах даровал ему способность обрести эти качества и по мере своих сил проявлять эти качества. Человек по своим возможностям в какой-то степени может обрести качество Малика, властителя, и качество Рахмана, всемилостивого, и Рахима, милосердного. И также он может обрести качество Рабба, владыки, может обрести качество Саттара, скрывающего недостатки, может обрести качество Вахаба, вседарующего. Все эти качества может проявлять в жизни даже обычный человек. Но он делает это, не имея намерения взять свет и свойства Бога. Но истинно верующий проявляет эти качества с целью обретения благоволения Всевышнего Аллаха и Его любви. Эти качества необходимо проявлять для обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Важно проявлять эти качества для спасения человечества от зла и обретения цели своего сотворения. Обретение этих качеств Всевышнего Аллаха и их проявление становится наградой Всевышнего Аллаха человеку и делает его впитывающим в себя любовь Всевышнего Аллаха. После повеления «возьмите же цвет свойства Аллаха» Всевышний Аллах повелел объявить: Всевышний Аллах повелел, и Ему мы поклоняющиеся. Мы принимаем качество Всевышнего Аллаха потому, что мы являемся Его слугами и нуждаемся в Его благоволении. Самым важным для нас является поклонение Всевышнему Аллаху, и мы Ему поклоняемся и живем или стараемся жить согласно Его повелениям. И мы не должны жить согласно Его повелениям только 1 месяц. Напротив, каждый миг нашей жизни проходит согласно Его повелениям. Поэтому мы должны размышлять над тем, что мы должны прожить этот благословенный месяц Рамазан, произведя в себе чистые изменения, и мы должны прожить этот благословенный месяц Рамазан, размышляя над свойствами Всевышнего Аллаха. И мы должны прожить этот благословенный Рамазан, поклоняясь Всевышнему Аллаху должным образом. И затем мы должны стараться продолжить делать все это до следующего Рамазана. Когда мы сделаем все это, мы услышим радостную весть, выражающуюся словами: «Я близок, я отвечаю мольбе взывающего, когда он взывает ко мне». Сура Аль-Бакара, аят 187. И мы сможем увидеть свидетельство этого. Поэтому мы должны стараться и молиться о том, чтобы обрести это положение.
Пусть осью наших молитв будут не только мирские желания, а напротив, принимая качество Всевышнего Аллаха, мы обратили внимание к выполнению своих обязанностей по отношению к людям и совершали те добрые дела, совершать которые повелел нам Всевышний Аллах, сказав: «Пусть же они будут послушны мне». Всевышний Аллах обратил внимание верующего человека к своим повелениям, и он настойчиво напоминает нам о необходимости выполнения своих обязанностей, потому что только в этом случае можно стать совершенным верующим. Сейчас, говорит Хузур, я расскажу несколько слов о том, какие нравственные обязанности и обязанности по отношению к людям возложены Всевышним Аллахом на человека, отвечающего лаббайк, слушаем и повинуемся на повеление Всевышнего Аллаха. Какие это обязанности? Например, Всевышний Аллах говорит в Священном Коране: «Вы приказываете одобряемое и удерживаете от порицаемого». Сура Аль-Имран, аят 111. Ясно, что это могут делать только те люди, которые сами совершают добрые дела и удерживают себя от совершения порицаемого. Когда мы будем стараться стать истинно верующими, наше внимание будет обращено к тому, чтобы анализировать свое собственное духовное состояние. И истина состоит в том, что постоянный анализ своего собственного духовного состояния обращает наше внимание на то, чтобы принять качества Всевышнего Аллаха и проявлять их. Это очень большая обязанность, возложенная на верующих. В дни Рамазана, когда увеличивается страх перед Всевышним Аллахом, человек анализирует свое духовное состояние. Когда наше внимание человека будет обращено к тому, какой уровень духовности установил Всевышний Аллах для истинно верующего мусульманина, то есть того человека, который молится Всевышнему Аллаху о том, чтобы стать его истинным слугой, тогда его внимание будет направлено на то, чтобы произвести в себе чистые изменения. Всегда помните о повелении Всевышнего Аллаха. Всегда помните о повелении Всевышнего Аллаха. Весьма омерзительно это у Аллаха, что говорите вы то, чего вы не делаете. Сура Ас-Саф, аят 4. В эти дни Рамазана мы нуждаемся в анализе своего духовного состояния. И я, говорит Хузур, обращаю на это внимание особенно служащих общины центральных и местных организаций. Они должны проанализировать свое духовное состояние. В этом анализе нуждаются все посвятившие своей жизни служению общины. Нуждаются в этом анализе все члены общины. Когда мы даем назидание людям, в нас самих должны быть видны влияния этих назиданий. Если обязанностью каждого верующего мусульманина, и он создан для этого, является распространение добрых дел и удерживание от порицаемого, тогда те люди, которые назначены для выполнения этого, обязаны делать это больше всех. И мы сможем выполнить эту свою обязанность только тогда, когда наши намерения будут чистыми, святыми, и когда мы будем стараться действовать в соответствии с каждым повелением Всевышнего Аллаха. Если уровень поклонений служителей общины тоже увеличивается только во время Рамазана, это означает, что между их словами и их поступками тоже существует расхождение, и это очень не нравится Всевышнему Аллаху. На различных собраниях я часто обращаю внимание служителей общины на то, что если в каждой организации ее служители будут повышать уровень своих поклонений и оживлять эти мечети, то количество посещающих мечеть людей может возрасти в 2-3 раза.
Поэтому им необходимо уделить этому особое внимание. Мы также обязаны обратить внимание к другим повелениям Всевышнего Аллаха. Если мы будем делать это, то многие наши проблемы решатся сами собой. Как я уже сказал, говорит Хузур, есть и другие повеления Всевышнего Аллаха, действовать в соответствии с которыми очень важно и одним из повелений Священного Корана является установление справедливости. И даже если вам придется свидетельствовать против себя или против своих родителей, или против своих близких, вы должны делать это. Если мы внимательно посмотрим на себя, то мы не увидим в себе достижения этого уровня установления справедливости. С одной стороны, мы просим Всевышнего Аллаха явить знамение принятия своих молитв и имеем желание быть в числе слуг Всевышнего Аллаха, а во время свидетельствования стараемся найти другие пути для спасения своих близких, чтобы они не были объявлены преступниками. Иногда некоторые из людей до такой степени стараются спасти своих близких от наказания, что готовы обвинить в совершенном преступлении других невинных людей. Иногда, говорит Хузур, ко мне приходят жалобы на некоторых служителей общины, и я рассказываю на различных собраниях о том, что приходят жалобы на служителей общины, или я указываю на некоторые слабости. Но эти некоторые руководители общины или целый отдел, вместо того, чтобы исправить свои недостатки, начинают искать того, кто написал об их недостатках. Они не должны этого делать, и не должны думать о том, кто написал эту жалобу. Их не должно это беспокоить. Если у вас есть эта слабость или недостаток, вы должны избавиться от него. И если у вас нет этого недостатка, то все равно просите у Всевышнего Аллаха прощения, чтобы Всевышний Аллах спас вас от наказания за несовершенные вами грехи. И затем пришлите мне подробный отчет о том, как обстоит дело на самом деле. А дальнейшее является моей обязанностью. Я решу, отвечать написавшему жалобу или нет. А если приходят жалобы без подписи, то на такие жалобы не обращается никакого внимания. Говоря коротко, от служителей общины требуется выполнять свои обещания о выполнении порученного им Всевышним Аллахом дела должным образом. Правдивое свидетельство также требует от нас обратить внимание на свое собственное исправление, а не заниматься поисками человека, написавшего на нас жалобу. Если мне надо будет назвать имя человека, написавшего жалобу, то я сам назову его. И я часто называю его. Иногда в этом случае земля становится тесной для того человека, который написал жалобу, но те, кто делает это, очень далеки от богобоязненности. Они неправильно понимают свою ответственность и неправильно выполняют свои обязанности, неправильно поняли наставления и неправильно выполняют повеления Всевышнего Аллаха. И если вы хотите приблизиться ко Всевышнему Аллаху, то вы должны следовать повелениям Всевышнего Аллаха в каждом деле и на каждом уровне. Это мое наставление не ограничивается только служителями общины. Каждый член общины должен обратить внимание на то, чтобы, стараясь стать слугой Всевышнего Аллаха, взять на себя обязательство выполнять все повеления Всевышнего Аллаха, стараться совершенствовать свою веру, создать в себе подлинную искренность, разбить идолов своей гордыни и высокомерия, устанавливать высокие уровни правдивости и сделать своей привычкой прощение. Избегайте злословия, отдавайте должное взятой на себя ответственности, устанавливайте справедливость, и не только устанавливайте справедливость, но и проявляйте благосклонность и одаривайте родственников. В вас должно быть чувство бескорыстного служения людям. Хорошо относитесь к своему окружению и к тем людям, с которыми вы встречаетесь, и к своим соседям.
Это является очень важным учением ислама и священного Корана. И если мы поймем те разъяснения, которые дал Хазрат Обетованный Мессия алейхиссалам относительно соседей, и то, как он расширил понятие соседей, то наши ссоры друг с другом закончатся сами собой. Понятие соседей расширится не на один дом, не на 100 домов, а до соседнего города и соседней страны. В этом случае будут выполняться обязанности по отношению друг к другу, и вы перестанете искать недостатки в других людях и избавитесь от привычки злословить о других, потому что это такое большое зло, что Всевышний Аллах сравнил его с поеданием тела покойного брата, что весьма омерзительно для нас. Но среди нас есть такие люди, которые, не думая об этом, злословят своего брата. А когда мы обращаем их внимание на это, то они говорят, эти вещи действительно есть в них. На некоторых собраниях или в домах обсуждают служители общины и говорят о них плохо. Это тоже неправильно и относится к злословию. Но в ответ они говорят, что они не говорят ложь, и эти недостатки есть в них. Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, если какие-то плохие вещи есть в вашем брате, то не рассказывайте о них в его отсутствии, это является злословием. А если в нем нет этих плохих вещей, то это является клеветой. Поэтому нашей обязанностью является избавиться от плохих дел и принять добрые дела. И тогда мы сможем быть причисленными к тем людям, которые приказывают одобряемое и удерживают от порицаемого. Поэтому всегда следует помнить о том, что ответ лаббайк, слушаем и повинуемся на повеление Всевышнего Аллаха, тогда будет истинным, когда мы будем действовать в соответствии со всеми повелениями Всевышнего Аллаха. В первую очередь исправьте самих себя, и потом вы сможете исправить мир. И когда мы исправим мир, мы станем подтверждающими слова. И пусть они уверуют в меня. В ином случае наша вера не будет совершенной. Всевышний Аллах после слов «Пусть же будут они послушны мне», сказав «И пусть уверуют в меня», обратил наше внимание на то, что действия в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха и проявление высокой нравственности делают нашу веру совершенной и делают нас избранными слугами Всевышнего Аллаха. Поэтому мы должны стараться действовать в соответствии с повелениями Всевышнего Аллаха. В эти последние дни Рамазана обещайте, что вы будете стараться поднять свое духовное и нравственное состояние до высокого уровня и потом сохраните его на этом высоком уровне. И мы будем стараться навсегда сохранить те благословения этого Рамазана, которые мы постараемся впитать в себя по милости Всевышнего Аллаха, и будем продолжать делать это, и согласно повелениям Всевышнего Аллаха, мы будем стараться стать Его истинными слугами в этот благословенный месяц. Приложите для этого все усилия в эти оставшиеся несколько дней Рамазана. И иншаллах та'аля, если Всевышнему Аллаху будет угодно, мы продолжим свое стремление обрести приближение ко Всевышнему Аллаху.